Всем приветик! Сегодня знакомлю вас с новиночкой. Это Файбер, варежка скраб для тела. Вот она такая. Я вам сейчас покажу, как она на руке. Вот она на руке. Это варежка для массажа. В душ заходите, мочите ее. У нее две стороны разные. Одна сторона вот такая вот рельефная, видно, наверное, петелечки, такая шершавая. А другая сторона, она гладкая. Она очищает кожу. А эта сторона, получается, что делает массаж и отшелушивает ороговевшие клетки эпидермиса. Очень удобно. Намочите в душ, когда заходите, намочите ее и по всему телу одеваете на руку и массажными движениями по всему телу проходите. Trying not to bend my feet, I'm tired of fighting, saying things we don't mean.